Золотой Бравлер, Золотой Сэм и Золотой Леон. Если что, это заместитель Золотого Леона. Золотой Леон пока, у него кризис. И хочу вас попросить, пожалуйста, поставьте лайк, подпишитесь на канал. И не ходите, пожалуйста, больше на эту речку, пожалуйста, прошу вас. И, кстати, я хочу... Золотой Сэм. На нашей базе кто-то был, да? Угу. Надо будет вычислить, кто это, да? Может быть, кто-то из подписчиков? Ну, пока не подписчиков. Ну, если что, у нас есть вооружение. Золотой Леон, вообще все равно. Просто втыкнем и убежим, если кто-то здесь есть. Если кто-то здесь есть, вообще пофиг. Выходите! Что случилось? Да, кто-то... Ветки ломали. Арматура? Или что это, блин? Тихо. Это не арматура. Слышите? Да. Пошли отсюда. Сука, пошли. Пошли. Слышал скрип? Угу. Странно. Тихо снимаю. Подожди, тихо снимаю. Уйди из кадра. Там сейчас был скрип. Ну-ка. Золотой Сэм, пошли. Воу-воу-воу-воу-воу.